Удар по нашей территории ракетами, Скажи, дальнобойными ракетами НАТО, это не опасность для нашей страны. Нет, конечно, но оно будет происходить. Будут эти удары. А, а сейчас, по-твоему, что идет? Так нет. А где удары? Крым. Друзья, сдается на России уже на полному серьезе прогнозують шторм. И циклон может быть таким потужным, что и Путина. Покажите, пожалуйста, какие российские города и белорусские в том числе оказываются в поле поражения. Плюс, дальность 250-260 километров. Это так называемая экспортная версия ракеты Storm Shadow. Тень шторма. В действительности радиус поражения этой ракеты достигает в том числе 560 километров. Что именно они в конечном итоге поставят, известно одному Господу Богу. Ботоксный бункерный старый террорист, очевидно, злякался этих ракет и еще может долететь до его дач. Тож вырешив продемонстрировать всю свою мощь, как завжди, погрозами Заходу. Если страны НАТО разрешат киевскому режиму наносить удары западным оружием большой дальности по территории России, это будет означать, что США и европейские члены Альянса вступают в прямую войну с Россией. Заявил верховный главнокомандующий нашей страны президент Путин в Санкт-Петербурге. Предупредил, что ответ Москвы будет соответствующим. Решение мы будем принимать, исходя из угроз, которые нам создают. Так что НАТО прямо сейчас Решает, воевать с Россией или не воевать. Дело в том, что я уже об этом говорил, и любые эксперты это подтвердят, и у нас, и на Западе. Наносить удары современными высокоточными системами большой дальности западного производства украинская армия не в состоянии. Она не может этого делать. Ну вы чулы, украинская армия не может это делать, но они и так это делают. Гениально. Но как бы высокоточные атака, МСИ, Шторм штормшедов и скальп уже пролетали И не раз. Например, у Крым. Выходит, что Путин вызнал, что Крым – это не их территория? Если это решение будет принято, это будет означать ничто иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине. Это их прямое участие. Верховный главнокомандующий Российской Федерации, человек, который отвечает за применение ядерного оружия нашей страны, только что заявил, что НАТО в эти минуты принимает решение воевать с Российской Федерацией или все-таки не воевать. Топ-стоп-стоп. Стоп, стоп. В сенсе принимает решение. Вы же уже более 2,5 роки говорите, что воюете не с Украиной, а с НАТО. Наведу декілька ваших тез с попередніх и минулорічних эфиров. Страна воюет с НАТО. Воюем мы уже с НАТО. Западный блок вступил в войну с Россией. С нами воюет НАТО. А также еще раз обращаем внимание на то, что если НАТО официально вступает в войну, а НАТО официально вступило в войну с Российской Федерацией, какие еще, как говорится, здесь нужны доказательства, то и наши методики вынужденным образом меняются, трансформируются. Еще раз, товарищи, обращаем ваше внимание, вы не оставили нам другого выбора. Поясніть мені, а якщо у вас вже декілька разів офіційна війна з НАТО, то що ж тоді змінюється? У вас же найсильніша армія і все таке подібне. Чи говорити то одне, а от коли братися до діла, то виходить. От ми ще не дійшли до того, щоб сказати а, від лиця Горького, від лиця Путіна, чи всього російського народу, Америка пугає, а нам не страшно. Це перше. Друге. Вам страшно? Так. Да? Ну это не так, что я дрожу каждый день. Но понимаете, что я имею в виду? А, второе. Вернемся на Украину. Господин да. Лугового, видно, не страшно. Конечно. Ну, немножко есть уже. Конечно. Не вы хотите дождаться, когда эти ракеты полетят на Москву, на морск? Больше тогда, всего этого не хотите. Тогда, тогда. Хотим будет, это предотвратить. Тогда будет страшнее. Пока я. На ищу... секунду, если верить в CNN, большую часть ракет, которые Поставили на Україну вже українці використовували, і це ракети атакам ну, по суті бояться более нічого. Наставити ще. Ой, як же Скабєва намагається врятувати ситуацію, акцентуючи увагу на тому, що мовляв у них ракет немає. Але ж сама вона також розуміє, що горячо тривожно, Ну і тепер ми знаємо позицію Путіна. Розуміє, что позиция Путина их не врятує. потому что мы уже 100 миллионов разъев чули его погрозы, и усі они залишилися лишь погрозами. Давайте вспомним, как это было с самолетами, как это было с танками, как это было вообще со всеми другими вооружениями, которые передавались. Решение сначала принимается, потом запускается общественная дискуссия, которая призвана, некоторым образом, в глазах западной общественности легитимизировать это решение. Вот эти обсуждения по поводу применять или не применять дальнобойные системы вглубь территории России вызывают тревожные настроения. Объясню почему. Я не помню ни одного случая, начиная вот с первого дня СВО, чтобы когда какая-то тема, связанная с очередной эскалацией применением оружия какого-то типа, западного типа, запускалась, Через СМИ, через экспертов, потом на каких-то саммитах, потом в переговорах каких-то высоких должностных лиц, чтобы потом это не получало а, а, реализации. Вспомните, сколько шла дискуссия по поводу F-16, теперь 24. Ну, так якобы известно, 20, 24 F-16 где-то там уже есть, и это наводит меня на, на, на мысль, что вероятность вот этого дурацкого решения Дурацкого в повному сенсі слова міняючого суть цього конфлікту достаточно висока. Ймовірні, що нам дадуть дозвіл на використання далекобійної зброї по території РФ і справді висока, але все буде залежати від рішення однієї людини президента Сполучених Штатів Америки Байдена. Рішення ймовірно не буде ухвалене до зустрічі світових лідерів на генасамблеї ООН у штатах 24 вересня. Саме там, но я так и надеюсь, что президент Джо Байден та премьер-министр Великой Британии Кир Стармер планируют обговорить это питання. Британская Гардіан пишет, что соответствующее решение уже считается принятым. Но официальное объявление якобы будет сделано позже. Безумный, абсолютно русофоб сенатор Линдси Грэм требует снять все ограничения немедленно, не дожидаясь этой недели снять прямо сейчас. Говорить, що Києву нужно розрішити какую приміняти атаки як угодно використовувати стрибіці F-16. До речі, Скабєєва не сказала, але джерела «The Guardian» переконані, що спільний візит держсекретаря США Ентоні Блінкена та міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Лемі до Києва для зустрічі з президентом Зеленським не відбувся б, якби не було позитивного рішення щодо штормшедов. Дехто з пропагандистів каже, що це був нехороший сигнал. Они приехали для того, чтобы показать Москве. Да? Мы не бросим Украину. Да? Мы плевали на ваши удары по каким-то там военным заводам, электростанциям, и что вы хотите сделать. Мы приезжали в Киев и будем приезжать в Киев, и вы нам ничего не сделаете. Вот это нам нужно иметь в виду. Отсюда прогноз, соответственно, не дуже хороший. Тим часом газета Політіко пише, що у Білому домі таки готові розширити територію, по якій Україна може бити західною зброєю. Робота над рішенням та планом близька до завершення. Мета дозволити українцям ефективніше захищатися від російських ракет. Саме цього ми і потребуємо. Ну а ще, звісно, знищувати склади з БК, командні пункти. Як пише видання, одна з тем обговорення дозвіл Україні використовувати по Росії саме британські ракети далекого радіусу дії. Але для цього все рівно потрібен дозвіл США, оскільки ті ж ракети Штормшедов містять американські компоненти. Не Місто забувати, що штормшедо раніше були носітелями самоліту су 24 але давно вони не значаться у нас серед збитих. Тобто єдиними носителями залишилися самоліти Ф-16, які Україна вже отримала. И, исходя из этого, нужно понимать, что действительно у них все было готово, нужно было соблюсти какие-то формальности. А теперь, если мы говорим, куда они могут нанести, нужно нанести удар такой, который бы был, с одной стороны, по российской территории, а с другой нет. Есть такая территория, полуостров Крым. Они же говорят, что это не российская территория. И раньше они по Крыму били и атакой МС, и в Шторшеду туда прилетали. Теперь складываем одно с другим, получается массированный удар по Крыму. Украина приняла решение сама, а мы в это время сидели, совещались и не давали никакого разрешения. Путин может гораздо жестче. Понятно, что решение еще не принято. Посмотрите, как, в общем, виляют они все. К счастью, они для... в принципе, подождите, счастью, они должны были уже либо пару дней назад и... вообще-то должны были принять решение это. Откладывают решение будет. Если будет принято, оно будет принято частичное ограничение сняты на какую-то часть российской территории. Потом, ну извините, по Крыму-то они бьют давно. уже давно да, вот этими ракетами. Так і є. Крим це українська територія. Он, до речі, Соловйов через це ледь не поскандалив із чоловіком Семенян. Удар по нашій території. ракетами, дальнобойними ракетами НАТО це не опасність для нашої країни? Ні, звісно, але оно буде відбуватися? Будуть эти удари? А, а сейчас, по твоєму що йдуть? Так ні. А де удари? Крим. Нет, это, нет, подожди, я говорю дальним, вот эти Донбасс. ракеты, которые, они говорят, 500 километров, а, хотя у них хорошо, нет Хорошо, да, окей, а это не Россия? Безусловно. А то, что сейчас они носили удары, что у тебя в Подмосковье там залетели дроны, которые вели, те же самые на натовские системы и спутники, но Сколько они сказать, смотрят, где предел эскалации. А, а главный вот. простой вопрос, ну по химическому заводу, когда долбанет, что будет? Дай бог, Хуже, это, подожди, это не, это, при это при не обсуждается, кусты. ядерная станция, химический завод, І, взагалі такого роду історія Хорошо, це... а якщо вони по кремлю. Знову ну, звісно, було б непогано, якби дозволили по Кремлю вдарити. Але на це штати точно не готові. Тим паче, Україна вже передала союзникам детальний, аргументований і реалістичний план використання далекобійних ракет по військових цілях на території РФ. І я думаю, що путінських дач Останкіно і держдуми у тому списку немає. Але путінські посіпаки все одно налякані. я бы советовал очень внимательно прислушаться и посмотреть, что за годы служения Владимира Владимировича Путина Родине он ни разу не бросался словами. Ни разу. Ни разу И всегда, когда Путин что-то говорит, он это и делал теперь новости важные для нашей страны. Разрешение бить по территории России повышает вовлеченность Запада в конфликт на Украине. Проведет к реакции со стороны Москвы. Заявил только что пресс-секретарь президент Песков. В Москве очевидно, что Украина продолжит террористические атаки в отношении России. Это тоже сказал Песков и назвал камуфляжную дискуссию о том, что США думают над тем, разрешать Украине бить по России или не разрешать, решение уже принято. Также министр иностранных дел Лавров на встрече с иностранными послами только что заявил, что действия Украины могут в итоге привести к ядерной катастрофе. До речі, про ядерну катастрофу мав з гранатою вгомонитись зі своїми погрозами не може. Ну і це складно зробити, коли у тебе є такі друзі, як Караганов, який постійно закликає Путіна застосувати ядерку. Цього разу не виняток. Він прямо попросив диктатора використати ядерне озброєння у відповідь на неядерні удари по російській території. Человек, как мы знаем, також не против, але человек, боброїдки Семенян, Кіасаян розуміє, что у ядерной війні никто не выживет. То что прямо в эфире просит оставить эту идею. Вот по поводу ракет, которых разрешение, ну о чем говорил Владимир Владимирович в этом отрывке, отвечал вернее на вопрос. И сразу же посмотри, какая волна, это не зыбь, это волна. что такое? Ну-ка, надо вдарить. Ну-ка, надо это. Давайте сейчас успокоимся и подумаем. Война или СВО идет по плану. Доказывает, что план хороший, то, что на Украине понимают, что только втянуть НАТО в войну это единственный шанс. Это значит, план у нас хороший. Воюем правильно, научились. Но давайте сейчас подумаем. Вот они выстрелили. Что-то, не дай бог, попало. Попало. Кроме как нашей гордости и самолюбию угрозу стране это приносит существованию нашего государства. Мы отвечаем ядерным тяу, к примеру. Хотя даже у Караганова, который считается ястребом-ястребом, он правильно пишет, что там еще 5-6 шагов то до ядерного до Тяо есть. У него даже есть 5-6 шагов. Хотя бы 2%, Володь, существует, что мы можем попасть в ситуацию ядерной войны с НАТО. У нас это прописано в доктрине. Если по нам идет ракетный удар странами НАТО, какой наш ответ? Конечно, ядерным оружием. А то здесь есть, уже все. Да, уже... И, и дальше уже идет то, но, но, то есть нарушение но наших... Если... Подожди, Володь, одну секунду. Дорогой. Я через президента цитирую. Президент сказал, нет. это будет прямой, Как нет, он, он сейчас сказал, сказал другое. То мы примем. Он та, там, там не было слова про ядерное оружие? Или нет, там, есть, там такого слова и не надо. И про доктрину он, он не вспоминал? Нет, это, нет, потому что он сказал, что это значит, что это уже... Мы воюем во... с НАТО? Но если не ядерный удар, то пропагандисты предлагают отвечать ракетными атаками по Украине. И почему не по НАТО. Что это будет, конечно же, мощнейший ответ со стороны России, что Россия подготовится к этому, передислоцирует то, что те цели, которые могут быть потенциальными, объектами удара, или в голод в территории, или в какие-то другие места. А вот ответный удар придется по украинским целям. Да, массированный, да, мощный. Поэтому я считаю, для нашего командования одна из главных задач, которую мы должны себе подставить, физическое уничтожение Зеленского и его окружения. Тогда, когда хотя бы даже на их взгляд уже не будет даже не до президента, который есть сейчас. Но не будет ничего другого. После Курска... Они придумали вот эту атаку на платформы. После платформы сейчас придумают удары вглубь территории. 150 БПЛА на территорию России удвинулось. Ані будуть те Тепер фронтова зона. У нас тепер в Москве. Каждої ночі по 50-60 безпілотників. І що да бізуснув чого роздражається? Сколько это. у мене просто вопрос: а хто відповідає за неба в Росії? Так же мені подобається, коли пропагандисти суєтяться, кричать та шукають винних, особливо тоді, коли добряче до них прилітає. А прилітає до них тому, що так захотів їхній диктатор, який і розпочав цю війну. Теперь она хоть и повільно, але все ж доходит и до Москвы. И пропагандистам это что-то совсем не нравится. Киевские террористы предприняли массированную атаку Москвы и области с помощью беспилотников. Украинские БПЛА пытались поразить домодедовы городского округа Люберцы, Раменска и Подольский. Предположительно, для атаки Киев использовал БПЛА самолетного типа под названием «Лютый». Дальность полета – тысячу километров. Бойова нагрузка 50 кілограмів зривчатки. Речь о западной разработке. Ну, якщо хто не знав, то лютий це дрон українського виробництва. Але ж з Кабєєві про це не можна говорити. Вони ж уже демілітаризували Україну. А інший взагалі заявив, що цю атаку прямо супроводжували літаки НАТО. Так, літаки тих самих країн, які побоюються, щоб на Росію ракети їхні не залетіли. А тут цілі літаки. атаку в усу по территории россии сопровождали самолеты нато военные телеграм-канал сообщают что в 7 утра по москве были зафиксированы полеты норвегия британия нидерланды самолеты которые им принадлежат и сопровождали вот всю эту атаку он Соловьев взагалі сказал, что эту атаку организовали одночасно 50 спецслужб. Это не просто какой-нибудь там Буданов, Муданов и Ждуданов это делают. Нет. За этим стоит весь мыслительный и разведывательный креативный аппарат 50 иностранных спецслужб предыдущий вот выступающий наш товарищ сказал, что это вот американцы им поставляют, и никакого вы пока нет, я бы не стал это делать. То есть не стал бы вот так утверждать, потому что на самом деле я об этом писал буквально месяцев 8 назад, что на Украине запущена огромная программа У розвертуванню підземного ВПК, прежде всего в районі Карпат, западной області там огромное количество заброшених шахт, выработок і прочих, і вони в этом случае дійсно нічим не отличаются від немцев. Але до декого з кремлівських ротів наче почало доходити, що таки війна триває і безпечного місця на болотах вже навіть для них немає. Ось тут мисль, вона дуже банальна, дуже... Простая, но я ее хотел бы повторить, что сейчас нет безопасного региона. Вот мы смотрим на Курскую, Белгородскую область, Брянскую область, приграничные регионы, что туда прилетает. И уже у некоторых такой психологический барьер пройден, что ну вот а там идет война, а вот дальше она не пойдет. Вот почему-то дальше война перекинуться не может, вот только на а, приграничных территориях. Как вы видите, БПЛА могут долетать и до Москвы, и до Московской области, БПЛА могут быть запущены и на Урале, и дальше на Дальнем Востоке, потому что они пускают диверсионные группы, и те могут делать, что хотят. Война везде. Война везде, и к этому нужно вот именно так относиться. Я, конечно, думаю, что все наши зрители это уже давно поняли, те, кто постоянно следит за новостями, и точно вот им это объяснять не нужно, что нет опасного региона, и в любую секунду все может пойти по самому страшному сценарию, потому что ведь сколько я проезжал по пограничью, и по Курской области, ведь, ну тоже страшно сказать, но было внутреннее такое состояние. Ну, наверное же не придет, но наверное же как-то пронесет, наверное же как-то все это на, мимо нас пройдет? Ну не обойдет вас пропагандистов, так точно. А россиянам рекомендую зрозуміти и запам'ятати, що такі атаки будуть тільки нарастати, бо війна завжди приходить і до тих, хто її розпочав. Ну, хотим или не хотим, она война все равно становится. Обширные да. и все слои населения. И прифронтовая зона у нас теперь в Москве. А по этим беспилотникам в Москве. при этом мы должны понимать, что те 145 беспилотников, которые они отправили в нашу сторону, это не предел. И количество будет только возрастать. Это, это начало. Будет, к сожалению, хуже, что это им еще не передали ракеты Дальнобойные, обязательно передадут. І я сподіваюся, що передадуть Соловйов також, бо пам'яту настільки стало страшно, що він знову почав відправляти усіх на фронт, вимагати жорстких ударів по Україні і посадити тих, хто знімає відеоприльотів. Послухайте, от ви, які знімаєте і викладаєте, в тому числі і уважаємо СМІ. Ви мені просто об'ясніть, ви на кого працюєте, ви от якими містами думаєте. Вам финки НКВД продавать надо? Вам надо трафик нагонять? Для вас вообще нет ничего святого? Мне кажется, и здесь даже Дмитрий Сергеевич Песков со мной согласился, что нужна военная цензура. Вы, которые снимаете это радость, ой, Маня, смотри, что у нас тут, и дальше, как правило, матом. Вы идиоты, каким местом думаете? У вас вместо головы что находится? Вы это радостно выкладываете, делаете это что и зачем? Вы что хотите вот этим сделать? Но ну, неужели непонятно, что каждый раз, когда идет атака, есть целый ряд ждунов, которые знают, где будет, предполагают маршруты и там аккуратным образом снимают. О, ждуны у Москвы, то может нам свою СВО распечатать, от Путина их вызволять. Когда вы выкладываете эти видео, І ви мені скажіть, ви на кого работаете? Вот взяти вас і посадить в тюрму було б бы очень правильне отакої. Тобто, Соловйов, свою подружку Скабєєву та інших зетблогерів, які активно постали і показували ці відео, назвав державними зрадниками. Що далі? А пропагандистів судитимуть за слово війна та дискредитацію російської армії. До речи, того же Соловьева, бо він зараз дуже активно дискредитує силы ППО РФ. Хватит говорить о системе ПВО. Надо воплощать систему ПВО. Вот кто за это отвечает? Губернаторы, они не военные. Их полномочия сильно ограничены. Армия? Армия отвечает за войну. Росгвардия? Росгвардия не отвечает за ПВО. И вот на третьем году войны с НАТО у меня простой вопрос. А кто отвечает? За безопасность неба в России. Ну вот просто кто? У нас есть такой центр? У, у нас вообще это есть? Ну вот кто за это отвечает? Ох, никто. Ну то есть, наверное, кто-то, но я не знаю кто. Я не знаю человека, который за это отвечает. Соловьев доси не знает, кто отвечает за ихнюю безопасность. А как же Путин? Може, до нього усі ці питання? Бо мало того, що він все це розпочав, так він у росіян і засоби ППО забрав і поставив прикривати свої дачі. А, а хто відповідає за безпечність неба внутрі Росії? Отвечает... От раньше, раньше да були войска ПВО, а сейчас вот там какие-то авіационные полки и прочее. А вот за безпасність пространству, кто даже теоретически отвечает? Главком э, наш ВКС або главком ВВС воєнно воздушних сіл РФ. Але його точно не покарають, бо це саме той генерал, який командував ракетним ударом по Ахмадиту. Сергія Кабалаша до речі на цю посаду і призначили саме після атаки на дитячу лікарню. Ну а ще він керував обстрілами цивільної енергетичної інфраструктури України у 22-23 роках. За це міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Тому він краще буде вбивати, аніж россиян захищати. У меня, конечно, извините, но когда я читаю, что сбит БПЛА от падения обломков, загорелись взрывоопасные предметы и не можем потушить там несколько дней, вы это для кого пишете? То есть получается нам склад, и можете мне вот назвать фамилию того человека, который отвечал за то, что мы по-прежнему понимая сейчас, что долетают БПЛА там куда угодно, мы по-прежнему складируем гигантский размер, давай, все одно место, еще под открытым воздухом. А я ничего, у меня вот 1952 год, инструкция у меня написана, все должно быть взять, что вот там, там, пам, пам. Ого, уже даже головный рупор кремля может брехать про какие-то там уламки. Значить, масовані атаки українськими безпілотниками і справді ефективні. Вони знищують, чи завдають величезної шкоди російським літакам, аеродромам, нафтобазам та НПЗ, знищують склади ЗБК, а ще дуже дратують верхівку Кремля. Ну і пісков тільки що прокоментував нападіння України з допомогою БПЛА на Росію. Пісков заявив, що атаку на жили дома в Росії ніяк нельзя асоціювати з військовими действиями. Он подчеркнул, что киевский режим продолжает демонстрировать свою сущность. Это враги. Россия должна продолжать спецоперацию. Слушай. Как нельзя ассоциировать с военными действиями ночные удары по жилым кварталам. Киевский режим продолжает демонстрировать свою сущность. Это враги. Мы должны продолжать военную операцию с тем, чтобы обезопасить себя от таких проявлений, такого режима. Но если хотите продолжать спецоперацию, то вы будете и добрее відчувати а так и на Москву и не только будут дедалее частешимы. Каждый ночь по 50-60 беспилотников. И что? Да, безусловно. Ничего. Раздражает. Сколько? И медиа это раздражает, Александр Юрьевич, тут Раздражает, Вы утром просыпаетесь и смотрите вот эту десятки летят, у вас начинает все кипеть. Бачите, лише українських безпілотників достатньо для того, щоб росіяни кипіли, були збентежені та налякані. А що ж буде, коли нам дадуть дозвіл на далекобійні ракети? Вони справді не розуміють, як то таке могло статися, що вибухає та палає тепер не лише в Україні, але і на Росії. Та на Гебельс ТВ вже рекомендують Росіянам бачити у цьому. Только позитив. Использование таких дронов оно придет к тому, что у нас будет развиваться система ПВО с использованием радаров и стрелкового оружия, с использованием низкоскоростных винтовых самолетов. И последний тезис: да, конечно, могут они наносить удары этими дронами, могут даже где-то что-то поджечь и так далее. Но это вызовет лишь еще большую реакцию с нашей стороны. Мы же не бомбили ни инфраструктуру, ни транспортную логистику так, по-хорошему, -по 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 ни э, распределительные станции у АЭС, которые остаются последними это мощными. Пора. Да, пора. Так вот, это в результате придет к тому, придет к тому, что просто Россия даст еще более мощный ответ. Там полностью нарушится транспортная логистика, топливная, в том числе энергетическая. У них несколько уровней вот, использования беспилотников. То, что Краснодарский край, да, то, что вот Новороссийск. Мы выгнали российский флот с западной части Черного, ну, сейчас мы его из восточной части выгнем, ну, в Турцию, вероятно. Тут, ладно, это, это дальнобойные, это достаточно тяжелые беспилотники. Но то что они вони в Долгородсько, Курской, Брянской областях ані бра збрасувати боєприпаси на машини мірних жителів на дама на это, Просто просто убійства мірних жителів. Тобто їм вбивати українців це нормальна справа. А нам захищатися не можна, але не на тих напали. Ми будемо оборонятися, і як каже пропагандист Коц, це нам ще не дали далекобійні ракети. Ну як, ракеты то дали, а дозвіл бити ними ПРФ – еще ще ні. Але, здається, у США и ЄС і до цього рішення таки наближаються.